В центре Львова расположен каток, можно пойти покататься, кому скучно совсем, но это тоже приятное занятие. Вот такие вот дворики во Львове, где-то забрели уже непонятно, ну где-то в районе центра явно. Площадь Львова, вид из Макдональдса. Ну, вот мы и отправляемся в Днепропетровск. Утром приехали, вечером уезжаем. Вот вечерний Львовский вокзал. Как он выглядит. Вот он, красотулька. Ну вот. Один день в городе Львове. Смотрите, как это было. Ну, вот и конкурс на всю наше путешествие в город Львов. Синька Ло. Что еще сказать про это путешествие?